Александр Островский, я представляю здесь фонд благодійний фонд народная армія, ну вообще футбольные болельщики, или как вы нас называете, там, я не знаю, по-разному, да? Фанаты. У меня вопрос как раз продолжение этой темы, которую сказал господин Романенко, я хотел бы ее закончить. Дело все в том, что вот с теми детушками, которые мы видели эту возню, да, здесь, в Днепропетровске, начинали искать каких-то борцов, каких-то непосредственно, да, кто бил, вот мы там решили какие-то вопросы, да, ну, на своем каком-то уровне. Там, ну... У нас таких претензий, особых вот, к этим исполнителям, непосредственно кто там ну, сбегал с дубинками, особых нет. Потому что мы там решили. Мы мало того, мы их выжили из города, там потом чуть позже, да, Криворожских прочих, да, мы принимали в этом участие активно. Но Общежитие знаете, это освобождали. Что вы говорите? Знаете, что это был? Это не имеет сейчас значения. Мы знаем, и все знают, кто выдавал им эти дубинки, кто давал им деньги. Ну, мы знаем заказчиков, мы знаем тех, кто организовал, кто руководил кто вооружал и кто управлял этими людьми. Да, люди за деньги, эти люди, может быть, и запутались, да, или просто хотели заработать, их где-то даже можно понять. Непонятно, как можно бить живого человека, но где-то можно понять. Деньги – это тоже мотивация, да, в нашем в этом случае. Но непонятно, почему некоторые из тех, кто делал, выдавал непосредственно вот эти дубинки, я закрываю глаза, это вижу, стали народными депутатами Украины. Я могу сказать, почему, потому что бездеятельность силовых органов, ну, привела к тому, что многие ушли от ответственности, и уже будет их очень трудно опять назад туда вернуть. Хотя в Верховном Совете ну, ну, стараются это сейчас делать, чтобы снять там, на доторкане с ДЭК из них. Поэтому у меня к вам есть просьба. Да? Мы даже выступили, да, вот мы выступили в СБУ, мы говорили с предыдущим прокурором, с, Роман, с Романовичем, с Федором о том, что мы даже готовы, ну не сотрудничать, это будет от нас, наверное, звучать как-то, ну, не очень правильно, не очень правдиво, но мы готовы к взаимодействию, ну, для того, чтобы наказать виновных. Я приводил сюда ну, вслед, следовательно, я сам приводил инкогнито наших болел, ну, наших фон, ну, парней наших из нашего движения, которые давали инкогнито свидетельские показания, ну даже без их фиксации, даже шли на такие шаги, знаете, для того. Но, как сказал бы Романенко, а возы не там, да? Вот мне интересно, чтобы люди, вот нам интересно, чтобы не занимались каким-то хулиганьем, да, какими-то, как говорят, в бизнесе мелкими лавочниками, а чтобы занялись, ну. Чтобы занялись теми, кто ими управлял. Они такие есть. И тут фамилия уже одного прозвучала из них, тех, кто давал деньги, организовывал. Да? Все об этом знают. Роман Николаевич, я думаю, много об этом вам расскажет. Да? Городской прокурор, там что было, как происходило. Просто хочется каких-то действий. Не рассказов, а действиях. То, что не говорил, там есть среди активистов куча потерпевших людей. Огромное количество, я так полагаю, у которых и пробиты черепа у которых переломаны руки, которые э, неизвестно, чем обернется для них эти телесные поведения завтра. И э, поэтому привлекать исполнителей – это одна из ключевых, одна из составляющих нашей работы. То есть нельзя направить в суд организатора без исполнителя. То есть если мы выстраиваем какую-то цепь, то эта цепь выкладывается следователем в виде пирамиды и начинается… Э, с организатором выписываться обвинения и заканчивая уже исполнителями и последствиями, которые наступили от этих преступлений. Что касается народных депутатов, то проблемы я не вижу никакой. То есть есть действенный механизм привлечения к уголовной ответственности. Другое дело то, что если их, Верховная Рада не дает согласия на привлечение, это остается на совести Верховной Рады. Но это не значит, что мы не имеем права обратиться к следующей Верховной Раде о привлечении к уголовной ответственности. То есть все должно быть максимально прозрачно э, в любом уголовном производстве. То есть должно быть обвинение и должны быть последствия.